новом выпуске «Инфобес со вкусом» обсудим самые актуальные вопросы современности. Сможет ли робот сочинить русский рэп? Угу. Круто. Приготовим курицу гунбао по специальному рецепту. Потом мы добавили модуль контроля и управления доступом к сети. Потом мы добавили модуль оптимизации межсетевых экранов. У нас тоже open source, можно сказать. Open source. Да, open source. И столкнемся с проблемами на кухне. Потому что вилок вам не дадут, ложек вам не дадут. Смотрите шоу «Инфобес со вкусом» в социальных сетях компании «Газинформсервис» и на канале «Большой эфир». Кажется, все. Отступать некуда, надо готовить.